Страна рабов безмолвных, молчаливых. Напрасно смерть была достойнейших сынов, а клад жестоких, кровожадных псов ретивых сокрыто за завесой лживых слов. Доколе будете терпеть вы унижение, доколе на коленях вам стоять, трусливые рабы, нет вам прощения. Сегодня я пришел вас упрекать. Безвинное дитя вы загубили, что на защите вас стоял рабов. Вы равнодушием его своим убили, и каждый голову из вас склонить готов перед величием гнилого хана, что моет руки кровью бедняков. Я упрекать вас никогда не перестану, за трусость будь ответ держать готов. Наступит день, придут и за тобою, что скажешь ты тогда, потомок мой? Изымут органы, как скот в земле зароют, зато сейчас пришли не за тобой. Мы со стыдом за вами наблюдаем, батыров павших недостойные сыны, и разоренную слезами поливаем мы землю, что для вас приберегли. Сброд казнокрадов, жалких лизоблюдов, в лицо плюет народу с двух голов, а у того нет самоуважения, готовы утешаться с двух коров. Батыр диванный, я к тебе с презрением, тяжелый твой кулак всегда готов, лишь для жены, еще для преступления. Ты недостоин впредь носить своих штанов. Мы знамя в битве гордо поднимали, мы бились, не щадя своих врагов. Мы эту землю кровью защищали, а ты с колен подняться не готов. Дитя мое, я говорю тебе проснуться и на защиту встать родных краев, призвать к ответу этих властолюбцев, стяжателей, убивцев и воров. Тебе чабан на плечи надеваю, защитой покрываю я тебя. Меч правды я тебе вручаю, стой храбро за родные ты края. Ты верь, сын мой, что этот день наступит, и благоденствие придет в ваш край родной. Для тех, кто в битве правды не отступит, не будет до конца стоять горой. На битву правды вас благословляю, решимости даю, потомок мой. Колено преклоненных поднимаю и направляю вас своей рукой.